Всех приветствую на канале Красивый Санузел, меня зовут Кубарев Алексей. Из-за загруженности долго не доходили руки до отснятого материала. Но наконец потихоньку буду выпускать целую серию видео. Там будет и полировка керамогранита спецсредствами, чтобы убрать царапины, оставленные монтажниками натяжных потолков, и укладка ковра на пол из мелкоформатной плитки. И опять интересные санузлы, и в планах еще будет отснять работу с крупноформатными плитами размером 1,3 м. Так что оставайтесь на канале, а кто еще не подписан, подписывайтесь. Думаю, видео будет интересно не только мастерам, но и обычным обывателям. Итак, поехали. Мне предстояло облицевать камин крупноформатными плитами 60 на 1,20 м. Это первая моя работа по облицовке камина, первый опыт, ну и соответственно первые ошибки. Вы увидели подготовку рабочего места, есть нужный инструмент под рукой, все без проблем можно отыскать в любой момент, найти необходимо, не тратя время. Начинаем, как всегда, с проверки ровности основания. И можете видеть, что она далеко от идеала, и есть перепады до полусантиметра. Такое основание не годится для облицовки, нужно его выравнивать. Перед началом работ защищаю весь чистовой материал заказчика от механических повреждений и пыли. Обклеиваю стеклянную топку камина картоном. На полах плитка уложена, ее тоже защищаю пленкой, затем картон, и на рабочее место добавляю еще и эрголит для более надежной защиты. Итак, перейдем к выравниванию поверхности. Грунтую, выставляю по уровню направляющие из профилей, по которым буду протягивать плиточный клей правилом. Когда начал подбирать клей, ставил упор на его огнестойкость. Изучал техкарты клеев, мастик, чтобы подходили под параметры, учитывая температуру, размер плиты и, конечно же, основание. Мастики не рискнул использовать, так как они наносятся 4-6 мм зубчатым шпателем, что недопустимо при облицовке плиты размером 60 на 1,20 м, так как у плиты есть вогнутость и банально она приклеится только краями, а центр останется пустым. Клея для кладки печей и каминов также отбросил, хотя и имеют они очень высокую стойкость к температуре. Но ничего не так ГОСТа, классик клея, поэтому будет рисковое его использование для крупноформатной плитки. Остановился на клеях класса C2S. Это европейские нормы. C2 означает, что по истечении 28 дней после укладки клей проверяют при разных условиях. Хранение в воде, при повышенных температурах и заморозка-разморозка. По истечении определенного времени проверяют на отрыв. Показатели должны быть не менее чем 1 мегапаскаль, то есть это 10 кг на сантиметр квадратный. Каркасные стены камина не соприкасаются с топкой, что не дает очень сильного нагрева облицовываемой поверхности, и температура на ней будет не более 60 градусов. На том клее, на котором остановился, класса C2, температура применения 110 градусов Цельсия, что подходит под наши параметры, то есть учел при выборе клея размер плиты, температурный режим остается учесть облицовываемую поверхность. Камин обшит по металлокаркасу огнеупорным гипсокартоном, это подвижное основание, тем более оно еще усугубляется температурными перепадами при растопке камина. Как известно, металл имеет довольно большую температурную деформацию. При нагреве расширяется, при остывании сжимается, поэтому клей подбираем с эластичными свойствами. По Еврогосту это класс клея S1 или S2. У класса S1 прогиб застывшего клея без его разрушения должен быть не менее 2,5 мм на 20 см длины, соответственно и у класса S2 5 мм. То есть нужный нам клей должен подходить по параметрам C2, S2. Переходим к заусовке, приточке, подрезке. Нет ни одной плитки, которую бы не пришлось обрабатывать. Весь камин состоит из подрезок и заусовки. Как минимум 2 стороны плитки приходилось обрабатывать, а были плитки, у которых все 4 стороны нужно было запилить, приточить. Отсюда и появилась вся сложность работ по нарезке, заусовке и укладке. Поэтому и значительная часть видео будет посвящена обработке керамогранита. Для заусовки использовал крамкорез от фирмы Sigma, который приобрел из-за большого количества зарезаемых углов. Первые объекты, первая плитка, которая обрабатывается данным крамкорезом. Вы видите сколы на торце плитки после проводки. Они получились из-за неправильной настройки и проводки крамкореза. Инструкция не на русском языке.
И это привело к недопониманию и к таким сколам, а также порче 2 алмазных дисков. Чуть дальше немного добавлю по поводу работы этим крамкорезом и про его плюсы. И теперь перейдем к приточке зарезанного под 45 градусов торца плитки. Это трудоемкий процесс, требующий сноровки, усидчивости и внимания. Керамогранит – плотный материал, в отличие от керамики, и он труден в обработке, что и увеличивает стоимость работы по заусовке. Сам процесс заусовки начинается с того, что снимается или болгаркой, либо же станком, либо крамкорезом, как в нашем случае, под большим углом, чем 45 градусов торец плитки, не доходя как можно ближе к чистовому краю. Чем ближе к полированному краю подойдем, тем меньше времени и усилий будет при шлифовке. Как правило, в большинстве случаев заводской край идет с фаской. Видите, как она сошлифовывается черепашками до чистовой поверхности плиты. А затем шлифуем сам рез под 45 градусов. Оставляем до полированной поверхности менее 1 мм. Либо еще раз проводим крамкорезом и уже намного быстрее будем дошлифовывать сам угол. По этому же принципу и обрабатывается резанный край. Единственное отличие от заводского то, что мы убираем фаску на заводском, а на резаном микросколы. Теперь давайте поговорим о помощи света и тени при заусовке. Видите, как я помогаю себе люминесцентной лампой, чтобы видеть тень, отбрасываемую краем на торец плиты. И по этой тени могу уже приготовить торец, оставив нужную толщину, не останавливая работу постоянно для осмотра. Такой же способ применимый для заусовки на станке с подачей воды. Ну вот, наша первая плита готова. Осталось подрезать по длине и ширине. А вот и крепление для стационарного применения крамкореза. Пригодится для заусовки мелкой плитки, либо обрезков, как в данном случае. Нужно сказать, что инструменты у Sigma, конечно же, отменны, но цена больно уж большая. Продолжаем заусовывать и нарезать плитку на всю столешницу. А затем приступаем к укладке. Не забываю про двойную промазку, которая требует технология. Клей наносится как на основание, так и на плитку.
плитка имеет свою неровность. Чтобы получить равномерный шов на углу, нужно ее поджимать и стягивать скотчем. Еще пару слов о крамкорезе. Меня все подмывало взять болгарку и заусовать всю плитку. Так от недостаточности опыта и сноровки при работе с ним, время, за которое я бы выполнил заусовку с помощью болгарки, было бы намного меньше, чем крамкорезом. Но опять же повторюсь, от недостаточности опыта и сноровки это время увеличилось. По прошествии нескольких объектов, при понуждении себя заусовывать плитку крамкорезом, вышел на ту же скорость работы, что и болгаркой. Я ощутил удобство работы. Руки не напряжены, как при работе с болгаркой. Пылеудаление почти 100%, в отличие от болгарки и самодельных пылеотводов. Плюс еще, думаю, будет при работе с плитами от 2,5 метров. Поэтому приобретением остался вполне доволен. К завершению банки приступаю к облицовке самого камина. Плитку уже заусовал, останется только лишь прирезка и приточка плитки к стене. Ну и сама укладка. Чтобы не допустить неточности, начинаю укладку над топкой и по завершении продолжим нижнюю часть.
Чтобы сделать вырез в плитке и не отколоть ее по углам, сверлю отверстие для снятия напряжения, а затем уже делаю вырез. Пару слов о системах выравнивания. Это не панацея для безупречной укладки. Зажать клины, думая, что стойка утянет края в одну площадь, наивен. У плитки есть свои неровности, и стягивая СВП, может оказаться, что угол у одной из плиток на несколько миллиметров загнут. И выровняв края, один из углов провалится, как в данном случае на видео. В таком случае нужно либо сдвинуть СВП дальше, либо вытащить клин и выровнять углы на глаз уже. Откосы вокруг топки решено было укладывать на термостойкий герметик, так как он обладает повышенной стойкостью к температуре.
А теперь об ошибках и просчетах. Первая ошибка. Плиты имеют неоднородный цвет. Черный цвет преобладает, также довольно много и светлых оттенков. На торец были отрезаны две подрезки, одна из которых более светлая, но из-за пыли этого сразу не увидел. В итоге пришлось менять на более темную, так как это выглядело как совсем другого цвета плитка. Если первую ошибку можно было устранить, не затратив ничего кроме времени, то вторая уже обошлась денежными затратами. Это новые решетки. Была допущена ошибка. Не учтена толщина облицовки. И вырезы делались по факту, по длине гипсокартона. Соответственно, получились зазоры в сантиметр. Здесь, соответственно, там, облицовку уже никак не поменяешь плитку, потому что повредится гипрок. Пришлось заказывать новые уже по заказу. Соответственно, и монтажники, кто монтировал гипсокартон, обшивал камин, не учли толщину облицовки. И, соответственно, вот этот шерстигранник зажимает эту резьбу. Должен зажимать. Не учтена. Теперь шерстигранник не достает до резьбы. Соответственно, не держится сама задвижка, ручка для задвижки. Вот такие вот дела. Итак, работы окончены. Защищаю углы на камине от сколов. Затирку оставляю на потом, чтобы клей под плиткой просох. Только после этого можно осуществлять фуговку швов. А тем временем отправляюсь на второй этаж для облицовки следующего санузла. На этом с вами прощаюсь. Кто все-таки досмотрел это видео до конца и оно вам понравилось, благодарны за потраченное время на монтаж и озвучку, поставьте лайк. Если не подписаны, подпишитесь. Наконец видео оставил оконченный результат от проделанной работы. Приятного просмотра. Всем пока.